Всем привет, друзья! С вами Александр Лазарев и Дикая жизнь. И в этот раз мы поговорим снова про зимние костры. Дело в том, что зимой эта тема действительно очень актуальна и довольно интересна, потому что мы знаем много обычных классических костров, но не все они подходят для зимы, поэтому тема, я считаю, довольно важная. В прошлые разы я уже говорил, что когда есть очень большой слой снега, обычный костер вы можете развести, и он провалится в снежную яму. Он растопит под собой снег и образует такую гигантскую чашу. Это не всегда удобно. Поэтому зимой делаются особые костры, которые горят, но в снег не проваливаются. И об очередном таком костре пойдет речь сегодня. Это костер-пушка. Для него понадобится некое бревно, которое послужит опорой будущего костра. Бревно может быть сухое, может быть сырое, длинное, короткое, неважно, но главное, чтобы оно, ложась на снег, могло выдержать вес всех остальных дров и не провалиться в снег. Погнали, пошел искать такое бревно. Я нашел подходящую основу для будущего костра. Это какой-то комель одного из деревьев, который я завалил. Я его отпилил. Да, вот дерево вот это не очень длинное. Но сейчас мне подойдет, потому что у меня слой снега небольшой, и он довольно плотный. Если здесь был бы большой слой рыхлого снега, могло бы понадобиться бревно более длинное. Значит, просто кладу вот это бревно на снег. Его задача не провалиться под весом остальных дров. А если я понимаю, что у меня бревно проваливается, я просто либо беру его длиннее, либо могу подложить какие-то поперечинки с краев или даже вязанку хвороста. Это распределит нагрузку на большую площадь, и позволит бревну остаться на поверхности, не проваливаясь по снегу. Все, друзья, я костер сложил. Итак, есть опора, на нее опирается какое-то количество жердей. Желательно там штук 5, можно больше. Жерди кладутся не в один ряд, а хотя бы в два. Опять же, если их будет рядов больше, то это нормально, это даже замечательно. И здесь какой нюанс есть. Костер будет гореть именно вот здесь вот. Здесь относительно основы жерди торчат на какое-то расстояние, это сантиметров 40. Здесь жерди сходятся, а с заднего конца они расходятся веером. Для чего это нужно? Костер будет гореть здесь. Нужно, чтобы горели жерди именно вот здесь, с этой стороны от основы. И нужно, чтобы огонь не ушел дальше. Соответственно, где жерди сходятся, там происходит горение. Дальше расстояние между жердями увеличивается, огонь пропадает. Мне теперь остается только положить сюда растопку, разжечь костерок здесь, чтобы вот эти жерди уже занялись. Использовать я буду те же самые веточки, которые я снял с этих сушин, когда их валил, когда ломал. Ветки эти очень сухие, они были на большой высоте. Они вспыхнут моментально, и через них должны загореться уже основные жерди. Друзья, я положил растопку, все готово для того, чтобы разжигать костер. Но чтобы немножко себе облегчить жизнь, я хочу добавить сюда еще немного воска, который я использовал от упаковки от сыра. Дело в том, что я большой огнепоклонник и люблю собирать все, что горит, и потом использовать для растопки. На мой взгляд, прекрасный вариант, потому что она не может отсыреть. Зимой работать немножко с этой растопкой тяжелее, потому что воск замерзает и становится очень твердым. Летом проще, воск становится пластичным, вы можете взять какие-то щепочки, просто обмазать в нем, положить назад, и тогда воск даст хорошее, жаркое, долгое пламя, которое поможет уже разжечь все, что угодно.
Итак, приступаем. Друзья, костер разгорелся. Как вы видите, какие-то угольки падают вниз. Они скоро начнут протапливать снег. Внизу может получиться яма, но это не страшно, потому что сам костер горит сверху, горит в воздухе и никуда деваться отсюда не собирается. По мере прогорания можно будет вот эти длинные жерди пододвигать вперед. И если у вас прогорит мелочевка, останутся крупные жерди, то пламя может быть очень небольшое. Может быть, оно вообще исчезнет, у вас будет только тление. И можно периодически, по мере необходимости, подбрасывать мелочевку. Так что все, подбрасываем мелочевку, сдвигаем вперед. Вот это такой вот костер-пушка, друзья. Но внимательный зритель может вспомнить, что какое-то время назад я делал выпуск про похожий костер, который называется Ивенкийский или Юрлок. Это так, как называют его ивенки сами. Костры очень похожи, и давайте разберемся, в чем разница. Ну, во-первых, в ивенкийском костре вот эти жерди, вот эти бревна кладутся в один ярус, в один ряд. Здесь же мы видим, что бревна навалены в 2, в 3 ряда. Это необходимо для того, чтобы они могли полноценно гореть. Дальше. Костер-пушка горит именно в воздухе. Он горит именно на весу, и все, что происходит внизу, нас не интересует. Внизу пускай будет какая-то яма, куда проваливается уголь, пускай хоть там будет лужа и так далее, нам это не важно, горение идет наверху. В Юрлаке другая ситуация. Насколько я понял, насколько я разобрался, этот костер не предназначен для прям совсем глубокого снега. И в Юрлаке растопка закладывается вниз, под вот эти жерди, которые нависают консольно. Раскладывается вниз, мелочевка подбрасывается тоже вниз. А жерди нависающие нужны для того, чтобы они отражали все тепло в одну сторону. Они тлеют снизу, они тоже дают тепло и отражают его вперед. Это такой костер, который подобен тепловой пушке. Все тепло идет прямо на человека, который сидит перед ним. То есть задача бревен, нависающих консольно, не гореть, а именно тлеть и отводить тепло в нужную сторону. Со временем те угли, которые есть внизу, пережигают висящие концы. Концы падают вниз и пополняют собой угольную базу. В нужный момент жерди просто пододвигаются вперед, и они точно так же начинают висеть над углями, отводить тепло. Как я понял, насколько я разобрался, в этом разница между костром пушки и костром ивенкийским. Друзья, если вы что-то знаете на этот счет и можете как-то прокомментировать и подтвердить мои вот эти предположения, или как-то опровергнуть, или дополнить, если можете что-то рассказать про то, в чем эти костры схожи различаются, можете написать нам в комментариях. Мне, честно скажу, очень интересно в этом разобраться, но в интернете информации не так много, она противоречивая. Давайте поговорим об особенностях костра пушки. Ну, то, что костер горит на весу, горит в воздухе и не провалится в снег, это я уже сказал. Идем дальше. Он очень хорош там, где у вас нету крупных дров. Если дрова у вас небольшого достаточно диаметра, такой костер себя прекрасно показывает, и при этом вам не нужно эти дрова рубить, распиливать на какие-то кусочки. Вы кладете их целыми хлыстами и просто своевременно пододвигаете.
Еще этот костер можно использовать не только самостоятельно, а как подставку под самый обычный костер. То есть вы сверху просто накидываете мелочевку, и этот вариант на самом деле прекрасно работает, особенно когда вам нужно приготовить еду и нужно, чтобы жар был несколько больше, чем от стандартной пушки. Но есть и недостатки определенные. Например, этот костер все же не очень хорошо греет и слабовато освещает. Многие таежные костры имеют такую особенность: бревна в них скорее тлеют, чем жарко и ярко горят. Ну, за счет этого увеличивается время службы костра, но тем не менее вот, для освещения они подходят не очень сильно. А на сегодня все, друзья. Если выпуск понравился, традиционно ставьте лайк, подписывайтесь на канал, ставьте на колокольчик, чтобы не пропускать новых видео. Ну и вот это вот все вы сами знаете лучше меня. А на сегодня все. И до новых встреч, друзья. С вами была Дикая Жизнь и Александр Лазарев.